я родился и вырос в Горловке. В 2010 году закончил универ Донецка. Донецке. Работы не было никогда постоянно. По профессии не устроился. В 2012 году женился. Сын родился сразу. А бабла все нет, работы нет. И тут Тут понеслась Майданы, Беркут, Бандеры, Хунта, нацик, еще всякая срань. Работа вообще пропала, бабла никакого. А сын растет, кормить надо. За нее тоже денег хоть каких-то дать. Начали появляться у нас ребята, говорили дружные начали расчесывать, там, что придут нацики сюда, бандеровцы придут, всех вырежут, тут, грамотно они это все расчесывают, И дюхи показывали, реально стала школа за себя, за родных, потом начали предлагать типа, работу, постоять на баррикадах Немного платили рубасов 300 ну, для меня реальные бабки были таких как я много тут было ну потом блин, говорили что это все ненадолго Россия нам поможет надо только показать какие мы тут смелые там даже автомат дали. Говорили, продержимся немного. И все у нас будет хорошо, как в Крыму. это вот видите. Но время шло. И становилось только хуже. Никто нам толком не помогал. Только все обещали. Кропы ощетинились. Начали валить наших умело. Причем четко и сильно. И тут понеслась не разбери какая-то вообще. Наши сказали валить всех без разбору. Вот мне даже предлагали тысячу баксов за убитого укропа. А потом вообще какая-то срака началась. Я Просто уже запутался, кто прав, кто не прав. Я лично видел, как вроде наши ополченцы валили блин, с минометов по жилым домам. Спрашивал, зачем. Сказали, будешь много знать, блин, долго не проживешь, типа так надо. говорили, что надо завалить побольше мирных, чтобы это все показать правильно. Я, честно говоря, сцеканул, не подписался на такую фигню. Не мог я в своих стрелять людей. Ладно, еще там укропы, там бандеровцы, типа они там все такое. Ну, блин, своих, ну как так? Пришлось, блин, валить оттуда тупо убегать, кинуть все. Жену мы увезли, забрали с ребенка. Типа в Россию. Чтоб с ней ничего не случилось. Там. Да. Мол, и там, там нас ждут, там нас защитят. А где они, хер знает реально. Тупо уже две недели связи с ними нету. Я не знаю, что с ними. Даже не знаю, живы ли они. Так что не ведитесь на это. Не ведитесь, что тут республика, ЛНР, ДНР. за них сейчас только лохи будут воевать. Бандюки, бензеки. Тут на простых людей тупо всем им насрать. Мы им не нужны. Не знаю, чем тут надо. не газ, или уголь. И просто, блин, нервы трепать кому-то. Но это не жизнь. Самое главное, это чтобы ваши родные, близкие, жены, дети, чтобы были в безопасности. Чтобы они не видели того всего, что сейчас видим мы. Сейчас я хочу найти жену свою. Пофиг как, любимыми путями, блин, за любые бабки. Чтобы мы вместе были опять. Свалим, блин, на западенщину туда. Там нас, наверное, уже не найдут. Не знаю. Знакомых там точно нет. Не знали, чем я занимался. Будем жить уже, как получится. Говне ковыряться, значит, говне ковыряться. Будет работа, значит, будет работа. Но главное, чтобы мы были вместе. Чтобы эта вся срань осталась позади. Что за? Хочу попросить прощения своей жены. Люся, прости меня. Я не хотел, чтобы все так получилось. Я же как бы за нашу свободу сначала стоял. За нас с тобой, за наше будущее. А то, что деньги предлагали, ну как бы, что, что же отказаться, сейчас заработать и бабла, блин чтобы вместе с сыном как когда-то мечтали хоть поехали тут Крым посмотрели, который типа сейчас живет хорошо. Я найду вас, мы будем вместе все равно. Извини меня за все.